Что стряслось? А, нет, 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 ничего, просто хотела сообщить, что мы собираемся проститься с Броком в Свартальфхейме. Похороны? Да, собираемся в таверне Рэба в Нидавеллире. Мы придем. Неплохо ты потрудился, Врагнарёк. Жаль, я не видела, как вы с Синдри разобрались с Тором и Одином. Все было не так. Может, и не так, но мне нравится это воображать. Самое главное, что Один сполна заплатил за то, что сделал с Броком. Знаю, это ничего не исправит, но все же. Привет, Лунда. Привет, богиня. Насчет твоего брата. У меня не было шанса сказать. Я знаю, в такие моменты принято выражать соболезнования, но я всегда знала, что этот красавец далеко пойдет. Что однажды он совершит нечто великое, и я просто горжусь тем, что теперь все в девяти мирах тоже это знают. Я... Спасибо. Не за что, госпожа. Фрея, ты рассказывала о мече брата. Как он достался Одину? Давай я отвечу. Один обратился самой милой красавицей, которую только видел Фрейер. И из-за этого Фрейер лишился меча. О, причем позорно быстро. Я рад, что Фрейер все же вернул его. Я тоже. Глупенький. Похабные версии текстов к моим балладам. Просто омерзительные. Теперь жалею, что ничего из них не запомнил. Из-за его выходок было столько штрафов, что пришлось смастерить под них отдельный сундук. Большой. Я научила его 20 способам холодной штамповки валов. А он всего раз показал мне простой метод волочения проволоки и с тех пор стал звать меня подмастерьем. Редкий был говнюк. Мне будет его не хватать. Эй, вы пришли. Мы сейчас как раз начнем. На своем пути я встречал многих, но мало кого мог назвать другом. Ты был одним из них. Я всегда думал, что глупее тебя я никого не встречал. Но оказалось, что и храбрее тебя тоже. Без тебя этот мир станет мрачнее. Мы отнесем его в пески Сверда. Это на болотах, где паром. Мы подождем вас там. Thank you.
чем дело? Надо было переодеться, шить траурное платье. Мы неподобающе одеты. Ничего. Гномы обычно не требуют определенной одежды для похорон. Брок бы не требовал. Возможно. Хотя, теперь я задумался, как бы я выглядел, если на мой обрубок намотать украшения или вплести золотые нити в бороду. Просто прелесть. Спасибо за подарок. Вот они, брат. Да брось, конечно, он придет, это ж его брат. Надеюсь, трагедии на всех влияют по-разному. Ты здесь. Можем люблю тебя, брат. Сендри. Брок был. Яма. Что?
больше убавляешь, больше становится. To all things housed in her silence, nature offers a violence. The bear that keeps to his own line, the wolf that seeks always its own. Не знаю, есть ли что-то по ту сторону света, посмертие, загробная жизнь, что угодно. Но если все же есть, думаю, он устроит там знатный переполох. Я написал эту песню к случаю. Как называется? Крайне неприлично. Думаю, он бы это оценил. Прости, Синдри, просто он... Ну, ты ж понимаешь.